Анти-чих-чих, но я не буду его даже показывать. Вот он, желтенький, да? Его нельзя мне говорить, чтобы в YouTube его не заблокировал. Он обладает противовир свойством. Вы понимаете, да, что я не могу об этом. Если вы перенесли вот эту болезнь, которая 19, да, потом, если у вас есть какие-то такие как типа туберкулез, какие-то вот такие разные болячки, которые тоже не могу называть, да, инфекционного характера, этот препарат для вас идеальный, если у вас что-то не заживает, если у вас что-то там мокнет, если у вас есть вот такие вот проблемы, и постоянный, допустим, кашель, и постоянный вот это вот мокрота, да, вы понимаете, о чем я, то вам вот этот антижелтенький обязательно. И вот базовый продукт Success Day, Success Night я всем рекомендую. Но вообще Андрей Артурович, вот и на постоянной основе у нас есть такой президентский пакет, то есть он подходит для всех. Я всегда, когда мне пишет какой-то новый человек, с чего начать, я всегда говорю, начните как президент.